Гудит голова, но он молчит. О том, что далеко очень от любимого человека и очень хочется приблизить, сократить расстояние, приблизиться к вам. От того, что сейчас очень много решений, каких-то важных дел, да, закрытия, завершения каких-то дел. Много вопросов решает мужчина. О том, что очень много непонятного, но много начинаний. Возможно, кто-то решает вопросы с родственниками, кто-то даже конкретно ну, по женской линии, да, с матерью, с сестрой. Так, ну еще о чем ты молчишь? О том, что боится, что не сможет построить все, как ему хочется в его представлениях. Но шанс будет, да будет так.